Природа Красноярского края бессомненно прекрасна и удивительна. С этим, конечно, не поспоришь. Особенно удивительны бывают ее неожиданные сюрпризы. Что касается 2020 года, то сначала нас удивила ранняя жаркая весна. Конечно, это и неплохо, вся природа проснулась раньше обычного, ожила, расцвела. Но также раньше обычного проснулись суслики, клещи. Начался сезон лесных пожаров, полетел тополиный пух раньше срока. И даже грибной сезон начался на целый месяц раньше, благодаря аномальной жаркой весне. А вот самое начало лета, первая декада июня, осюрпризила Красноярский край продолжительными сильными дождями, в результате чего начались паводки, подъем уровня рек. В некоторых районах были потоплены дома, участки, размыты дороги, мосты. В Манском районе объявлен режим чрезвычайной ситуации. Так, в поселке Нарва проводились работы по укреплению береговой линии, строили заградительные дамбы. Мы проезжали, когда ситуация уже более-менее стабилизировалась. Вода уже отступала, и реки входили в свое русло. Но немного, так сказать, сплава по реке все же хлебнули. У нас практически сплав по Мане. На участке дороги по направлению Большой Унгут был установлен запрещающий знак. Населенные пункты Малый Унгут и Жержул оказались отрезанными. Ну, по крайней мере, не каждый автотранспорт мог там проехать. Мы не рискнули дальше сплавляться на авто и пришлось вернуться обратно. Местные старожилы таких паводков здесь не припомнят. Вот такой вот автосплав получился у нас непредвиденный. Попали в поселке Большой Унгут мы также и на ремонт дороги. Возможно, историческое событие буквально, так как его жители кладку асфальта ждали уже давно. Ну и судя по новостной ленте, дорогу Большой Унгут, Малый Унгут, Жержул отремонтируют до конца следующего года, то есть до конца 2021 года. Также на данном участке дороги проведут ремонт автобусных остановок, водопропускных труб, укрепят обочины и поставят дорожные знаки. Ну, посмотрим, как это все будет прелестно и красиво в дальнейшем выглядеть.